Ребята, всем привет! Сегодня мы снимаем офигенное видео, в котором ребятам нужно будет рисовать с закрытыми глазами. У нас есть вот такие вот светонепроницаемые маски, ребята, их будут надевать. И вот все, ты уже без ориентира начинаешь рисовать. У нас, в принципе, нет способности к рисованию, туда нужно будет сделать с закрытыми глазами. Что, пацаны? Раз, два, три. Может, с закрытыми глазами способности проявятся. Может быть, ребята, если планшет он сейчас заблокирован, там есть определенные рисунки. Что за рисунки, я не знаю. Так же, как не знаю, ребята. Нас подготовил оператор. У ребят будет ровно на минуту, чтобы сделать просто идентичную картинку с закрытыми глазами. И тот, кто сегодня справится хуже всего, получит наказание, пацаны. Ложечка рыбьего жира. Если вы впервые на канале, это не приз, это очень противно, это капец как противно. Если ты вдруг действительно первый раз на канале, я думаю, что тебе нужно обязательно подписаться на канал, потому что видосы очень интересные. Мы стараемся, нас очень много, мы ведем 3 канала одновременно, и я думаю, что это достойно подписки, достойно уважения. Если ты не подписан, спускайся вниз и нажимай на красную кнопку подписаться. А также ты можешь повлиять на выход следующего видеоролика. 50 000 лайков под этим видеороликом, мы тут же приступаем к съемке следующего видоса. С вас лайк и подписка. Что же буду делать в это время я буду оценивать рисунки, сидя вот на этом месте. Я сижу спиной к ребятам, поэтому я не увижу, что они рисуют, как они рисуют. Мне придется только догадываться, после чего они принесут мне рисунки. И я такой, так, плюс, минус, минус. Из 3 рисунков я буду выбирать самый худший, самый ужасный, по моему мнению. И этот человек получит 1 балл. Но здесь набирать баллы это очень долго. Тот, у кого будет больше всех баллов, получит наказание. Как-то так. Ну что, пацаны, это, видимо, наш первый рисунок, но тот с открытыми глазами за минуту сложно будет нарисовать, с закрытыми. Осталось включить таймер. Готовы? Да. Раз, вы сняли колпачки, нет еще 2, 3. Время что, да? Идет. Буду рисоваться, нарисуем. Я забыл, как бы мои линии. Мне кажется, что ты не там. Тут надо было по методу не отрывания руки от бумаги. Тогда может быть что-то и получилось. Я не знаю, как вообще. Но мне кажется, я хорошо рисую. Я теперь не знаю, как я верну. Я рисовать, все, я тоже потерян. Ты не рисовал. Блин, а неплохо получилось. Слушай, это сука, это шедевр. Я вообще забыл. Я понял, что ты умеренная, как меня вообще. Я могу танцевать, вот. Это интересно, конечно, выглядит. Господи, нормально. Вау, офигеть. Слушайте, вот этот рисунок реально просто круто. Мне нравится. Вот здесь, конечно. Я боюсь, может быть, я неправильно смотрю. Это было модели, как ногами. Посмотрите, вы что это? Это глаза, судя по всему, да. Это, наверное, рот. Так, мне нужно посмотреть на сам оригинал. Это типа миллионы, да? Тут около миллиона офигенных глаза. Просто нереально круто нарисованные. Так, ну я думаю, что это точно плюс. 100% это прям очень хорошо, прям вот так вот. Класс. Вот это, ну, тут как будто он такой суетной здесь чуть-чуть. Это я темный тоже плюс можно сделать. Так. Здесь ситуация другая. Вот так смотреть, сзади глаз закрыть, вот так вот. Боком чуть-чуть. Или может быть вот так посмотреть. Если вообще в принципе не смотреть и думать о том, что Спанч Боб это похоже. Это минус. Сейчас я смотрю. Первый рисунок. Это чей? Это мой миньон. Второй рисунок. Это чей? Третий рисунок был такой. Записывал ассистент, чья даже не думаю. У нас получается плюс 1 балл. Никитос, это плохо. Я пожалуйста. Ну, надо
волосы, то мне кажется, считается проще. Это начальный уровень. Давай, в этот раз я настроился. Давай, раз, два, три. Погнали. Я сорвался с линии. Ну, наверное, все, я не знаю. Но я вроде тоже по прошлому своему опыту. Я там особо не заморачивался, все что просто и к тому же алай буду лучше. Мне кажется, я даже не буду лучше. Это так и было. Не может быть, что-то удалось хорошо. Так что время закончилось? Я думаю, если мы закончим, мы посмотрим. Вот все. Слушай, ну давай. Довольно неплохо. Вообще неплохо. Это второй свет. А здесь человек. Похоже на человека. Вообще эти дорогики. Вообще это вот это. Это вот это. Просто вылезло. Теперь я помню. Я в этот раз слышал закрыть уши, чтобы вообще ничего не слышать. Я слышал только так, ну здесь проще. А это было, да? Ну, хорошо. Ну, на первый взгляд, однозначно мне нравится вот эта работа. Здесь как бы есть прям проработка конкретная. Здесь, конечно, вот эта вот штука мимо попала сюда. Вот это однозначно плюс. Так, что здесь такое? Так, вот здесь вот эти котвек, наверное, вот это что такое? Это навес. Здесь какой-то провод идет. Дом. Честно говоря, похоже на какую-то стрелочку, типа, а не на дом. Ну вот здесь явно какая-то вакханалия дикая происходит. Вот это вот что-то вот здесь непонятное, реально. Хотя здесь равнее по факту. Вот что вы выбрали. Вот эта работа или вот эта работа. Очень сложно, очень сложно. Слушай, я понял, что это не провод, это не шнур. Я выбираю вот эту работу. Это минус. Сейчас объясню почему. Рисунок мой. Я поставил ему плюс. Почему? Я не сразу понял, что это такое. А если посмотреть на картинку, можно взглянуть. Это как будто собака сбежала с клумбы. Он не попал в клумбу, конечно, он рисовал дверь. Ну, в принципе, он сделал много похож. Но по факту это что-то пустое. Мне понравилось, эту работу я отметил. Я пытался рисовать ночи, не отрывая руку. Получается, делал я вот так вот. Минус не работа. Мне понравилось. Мне тоже понравилось. Спасибо. Только как-то так я медитосис послал в такую. Потому что если бы я посмотрел на картинку, я склонялся больше к вами. Но когда я видел картину, я думал, синяя крыша, тут полосочка, у меня есть полосочка, где здесь тоже свет, нету. Кто прав? Не надо у нас получается, прививается балконе 1-0-1. И то продолжается. И вот это уже видео. Это вообще невозможно. Это сверхъестественно. Я сейчас просто думаю. Погнали, давай, два. Раз, два, три. Оставим, как почему-то воспринимаем. Марш. Блин, потерял. Я потерял все. Я даже не стараюсь что-то там найти или потерять. На моем видео, а я знаю, как, мне кажется, сделать это все лучше. По крайней мере, похоже на я 10, я не знаю вообще. Ладно, мне хватит. Я, походу, обосрал. Я тоже 100%.
Я сделал фон. Слушай, смотри, ну жопа же нормальная. Смотри, жопа же нормальная. Только ты серьезно, не жопа какой-то. Мы это похоже на спорткар. Тридцатый. Это Тесла, все, Америка, трамвай. Это я думаю, дело, блин, это все точно. Вау, я слышал что-то про жопу. Жопа это на рисунке, в смысле, или жопа ситуация. Я услышал слово спорткар, но здесь как бы мы не пахнет. Что это такое за... Так сразу без сходу подойти. Попробуй деньги мне на фон. Я пытаюсь обратить на фон, но я не понимаю. Слушай, ну вот это точно плюс. Ну, хотя бы понятно, что это машина. Здесь, конечно, выбор интересный. Просто можно двигаться, это вообще нереально понять. Ну, наверное, вот это лучше, потому что здесь хотя бы вот у нас есть вот эти вот детали немаловажные. Здесь, конечно, оно тоже есть. Вот здесь и вот где-то вот здесь. Плюс. Я вот это вот. Такое было куда сложнее. Прямо сложнее. Я поставлю перед 4 плюс. Мою, да. Вот это я поставил минус. Просто оценивал пол колес. Здесь хотя бы колеса четко. Один, два. Идем дальше. Тренировался я. Здесь будет попроще. Вот, ну да, это попроще картинка, чем предыдущая. Дальше. Это очень тяжело. Я не знаю, что дальше. Это просто конец. Подожди. Не сидели. Все, мне нравится. Что такое Б? Это что такое, не могу понять. Это близ. Это, конечно, спросил. Знаешь, вот сейчас оценивать все это очень сложно, но если мы не будем смотреть на ту картинку, которую они рисовали, а просто смотреть на детали, насколько они похожи, насколько они вообще есть, мы их не найдем. Здесь офигенная голова, реально офигенная, вот смотри, рожки, да, вот эти вот глаза, маска, сама идет рот, сигарета. Вот здесь есть вот эта часть, вот это плюс вот это классно. Но где руки? Здесь есть руки, есть ноги и больше ничего. И здесь незаконченно получается. Здесь больше деталей, но здесь нет рук. Короче, я сейчас, наверное,
как-то неправильно сейчас расцениваю это все. Но как мне кажется, смотрите, за этот рисунок я бы поставил бы плюс. Вот здесь все сложнее. Здесь больше деталей, но здесь нету рук, самого главного. Подожди, не вообще. Руки были. Но здесь не больше. Но руки, наверное, важнее. Это мой чистый запомнила, просто офигенные глаза, маска, рот, лицо. Если я начал хорошо, то когда началась информация, смотри, кстати, вот получается, бицепсы идут. И вот ноги пошли. Ничей. Вот спартанец перезвал очень сложно было, очень сложно. Но все-таки поставил плюс. Просто здесь за счет деталей. Хотя здесь нет рук по факту. Они в принципе одинаковые, но если так смотреть, здесь есть как будто здесь его нет, здесь есть руки, здесь нет, тут здесь плащ, здесь полиция. Поэтому у нас 3, 0, 1. Погнали дальше. Ну, с этой стороны проще, но если посмотреть визуально, вот эти вот детали, все. Нет, посмотри, людей, посчитайте, сколько вот сюда. Посмотри, вот сюда, вот это всего много. Делаю чуть-чуть. Приготовились. Начали. Это получается. Все, я заблудился, я не знаю, что дальше рисовать. Вот это башня, это что? Электричество пойдет. А где что? Кто-то упал, разбился. Ой, вообще не ухо такая. Ну, похоже, вообще мне башня. О май гад, первый рисунок меня, конечно, сбил с пути очень сильно. Но вот это плюс. Ну, типа, похоже, я по этому рисунку и понял. Здесь понять тяжело, больше на дорогу похоже, но здесь, конечно, вообще ничего не понятно. Здесь пытались решетку нарисовать только мимо. Здесь тоже пытались нарисовать вообще мимо. Здесь плюс, но это минус, очевидно, минус. В принципе, здесь комментировать особо нечего. Рисунки получились хорошие, да. Вот эти, в принципе, неплохие, но вот это как бы еще под сомнением, вот это хороший. Вот здесь, ну, все прям легко. Твой, да, отлично. Не, рисунок хороший, я поэтому рисунок понял, типа, что ты рубашь на самом деле. Хорошо, хорошо. Но здесь все очень плохо, очень плохо. Что у нас получается? 3, 0, 2. Есть шанс вместе любить. Я могу сказать, что это невозможно сделать. Но все-таки знаменитый художник нарисовал. Трудно будет повторить. Но хотя бы примерно, судя по тому, по размаху по листу, да, мне кажется, что что-то примерно получится сделать. Ладно, давайте что-то смотреть, погнали. Давайте. И начали. Ну что, сказать? Ну что ли? Блин, глаза ну, слушай, я тут начал смотреть, руку хотел сделать. В принципе, немного забылось. Он ничего не понял.
О май гад, о май гад. Так, вот этот рисунок вообще тяжело понять. Если знак Пикассо, если вдруг у кого-то глаза на месте, вот на месте, только подожди, это тяжело понять. Тебе будет проще, отлично, спасибо. Ну вот, давайте будем вместе с вами сравнивать, пытаться понять, что здесь не так. Найдите тысячу отличий. Ну вот, допустим, вот здесь, как бы вот это и вот это, оно очень похоже, как будто один и тот же человек рисовал. Что эту картину что-то. Здесь чувак в кепке просто находится. Вот такое ощущение, что это кепка. Ну вот это точно плюс. Вот за вот эту часть 100% хорошо. Вот здесь вообще не похоже лицо, вообще не похоже. Это глаза очень ушли. Здесь какие-то две селедки на фоне. Ну, наверное, вот если смотреть опять-таки по деталям, если посмотрим вот сюда, да, увидим вот эту вот часть, здесь она есть, вот она, запор есть. Если мы посмотрим вот сюда, здесь детально мы никого не рассмотрим, в принципе, неплохо. Что вот это, я не знаю, и в принципе вот это, я не знаю. Вот эта возня сверху, это я понимаю, это вверх, и здесь она есть. Здесь голова лучше, но здесь детали больше, плюс, минус. Я думаю, это... Я рисую. Дальше. Моя, да, минус. У тебя такое ощущение, что он в кепке находится. И вот козырек типа торчит. Здесь твоя сумка, которую я смотрю. Подожди, это мой, это твой голова. Здесь, если сравнивать рисунка, то есть если детали, здесь более похож забор. Плюс два силуэта, которые в принципе там же выглядят точно так же. Здесь голова, конечно, проблема, глаза ушли вверх. Так сильно закричал, что глаза выглядели похожи на маленечко. Так, ну что, это финальная зона. Итого раз, 3 балла, 1 балл, 2 балла. С небольшим отрывом сегодня нас побеждает Антитоз, давайте его поздравим. Секундочку. Биофишину, рыбий жир пищевой. Я сделал. Забыли подписать. Я только руку набил. Человек не попал. Настоялся, не может пропасть. Он сейчас столько соки набирается. Где-то будет в самом соку. Вот этого хватит. Более чем цвет красивый. За вас. Я видел, как у него на потом наезда затряслось, но этого не ждите. Вчера пулеметы выносили. А думаю, как рыба. Бар суши живет человек. Его не поймешь. Ну, слушай, да, если ты не будешь запоздать, не забудьте подписываться на канал, ставить лайк. Спасибо за просмотр. Всем пока.